Станислав Заватский БК Химик. Значит, про Танцы Впечатления положительные, конечно. Выиграли игру с большой разницей. Как бы тренер сказал, что настраивал на игру, чтобы независимо какой соперник играли всегда на 100%. Сегодня у нас это получилось. Все, кто был на поляне, выложились на 100%. И

Приедем к вам, конечно. Всем Карлис мужний екс, головный тренер Бака Что вы можете сказать об игре? Добрый вечер. Могу сказать, что был хороший настрой, ребята играли с хорошей энергией, да, и многое, что нам получалось сегодня, потому и такой разрыв был в очках, имею в виду, но а, а, наша команда продолжала работать, да, до последней минуты, да, и, что, и как, как и я требовал в этой игре, несмотря на разницу в счете, а, а, играли до конца с хорошим азартом, хорошей отдачей. И все уважение команды Львову. Львова, да, знаем, что есть проблемы с комплектацией, да, уехали несколько игроков, но так и так команда старается играть хороший баскетбол, борется, да, до конца и, и приносит радость своим зрителям, да, так что спасибо, да, и если есть вопросы, то, пожалуйста. Нет вопросов. Спасибо, удачи вам, всего хорошего. Спасибо вам,